Два мороза. Гуляли по чистому полю два мороза. Два родных брата с ноги на ногу поскакивали, рукой об руку поколачивали. Говорит один мороз другому: «Братец Мороз, багровый нос, как бы нам позабавиться, людей поморозить?» Отвечает ему другой: «Братец Мороз, синий нос, коль людей морозить, не по чистому нам полю гулять. Поле все снегом занесло, все проезжие дороги замело, никто не пройдет, не проедет. Побежим-ка лучше к чистому бору, там хоть и меньше простору, да зато забава будет больше. Все нет-нет, да кто-нибудь и встретится по дороге». Сказано, сделано. Побежали два мороза, два родных брата в чистый бор. Бегут, дорогой тешатся, с ноги на ногу попрыгивают, по елкам, по сосенкам пощелкивают. Старый ельник трещит, молодой сосняк поскрипывает, по рыхлому снегу пробегут, кора ледяная, былинка из-под снега выглядывает, дунут, словно бисером ее все унижут. Послышали они с одной стороны колокольчик, а с другой — бубенчик. Колокольчиком барин едет, а с бубенчиком мужичок. Стали морозы судить да рядить, кому за кем бежать, кому кого морозить. Мороз синий нос, как был помоложе, говорит: «Мне бы лучше за мужичком погнаться. Его скорей дойму, полушубок-то старый, заплатанный, шапка вся в дырах, на ногах кроме лаптишек ничего. Он же никак дрова рубить едет. А уж ты, братец, как бы посильнее меня. За барином беги, видишь, на нем шуба медвежья, шапка лисья, сапоги волчьи. Где уж мне с ним, не совладаю». Мороз, багровый нос, только посмеивается: «Молод еще ты, братец. Ну да уж, быть по-твоему. Беги за мужичком, а я побегу за барином. Как сойдемся под вечер, узнаем, кому была легка работа, а кому тяжела. Прощай покамест». «Прощай, братец». Свистнули, щелкнули и побежали. Только солнышко закатилось, сошлись они опять на чистом поле. Спрашивают друг друга: «Ну что?» «Тот, я думаю, намаялся ты, братец, с барином-то», — говорит младший. «А толку, глядишь, не вышло никакого. Где его пронять?» Старший посмеивается себе. «Эх, — говорит, — братец Мороз синий нос, молод ты и прост. Я его так уважил, что он час будет греться, не отогреется. А как же шуба-то, да шапка, да сапоги-то?» Не помогли. Забрался я к нему и в шубу, и в шапку, и в сапоги. Да как зачал знобить! Он-то ежится, он-то жмется, да кутается. Думает, дай-ка я ни одним суставом не шевельнусь, а вось меня тут мороз не одолеет. А не тут-то было. Мне-то это и с руки. Как принялся я за него, чуть живого в городе из повозки выпустил. Ну а ты что со своим мужичком сделал? Эх, братец Мороз, багровый нос, плохую ты со мной шутку шутил, что вовремя не образумил. Думал, заморожу мужика, а вышло, он же наломал мне бока. Как так? Да вот как? Ехал он, сам ты видел, дрова рубить. Дорогой начал было я его пронимать. Только он все не робеет, еще и ругается. Такой говорит: «Секой этот Мороз». Совсем даже обидно стало. Принялся я его еще пуще щипать да колоть. Только ненадолго была мне эта забава. Приехал он на место, вылез из саней, принялся за топор. Я-то думаю, тут мне его сломить. Забрался к нему под полушубок, давай его язвить. А он топором машет, только щепки летят кругом. Стал даже пот его прошибать. Вижу, плохо не усидеть мне под полушубком. Под конец даже пар от него повалил. Ну, я прочь поскорее. Думаю, как быть? А мужик все работает да работает. Чем бы зябнуть, а ему жарко стало. Гляжу, скидает с себя полушубок.
Обрадовался я. Погодишь, говорю, вот я тебе покажу себя. Полушубок весь мокрёхонек. Я в него забрался, заморозил, что он стал лубок лубком. Думаю, надевай-ка теперь, попробую. Как покончил мужик свое дело, да подошел к полушубку. У меня и сердце взыграло. Думаю, то-то ж потешусь. Посмотрел мужик и принялся меня ругать. Все слова перебрал, что нет и хуже. Ругайся, думаю. Ругайся, а меня все не выживешь. Так он бранью не удовольствовался. Выбрал полено подлиннее, да посучковатее. Да как примется по полушубку бить. Бьет, а меня все ругает. Мне бы бежать поскорее. Да уж так больно, я в шерсти-то завяз. Выбраться не могу. А он-то колотит, Ой, на силу я ушел, думал, костей не соберу. До сих пор бока ноют. Закаялся я мужиков морозить. То-то.